с вами опять я, Дашка Милашка. Это вторая часть видеообзора моих подарочков. Я вам показала первый, второй, третий. И мы перешли к шкатулочке. Но мы ее уже рассказали. И перешли, значит, для добрелка. Белок вот такой вот. Так как я у них один раз забыла ключи, мы доехали до дома, и я вспомнила, что ключей нет. А меня еще спросили, все ли ты взяла. Я сказала, все взяла, так это есть, это есть, это есть. А ключей не было, они лежали на тумбочке. Я их выложила, чтобы не потерять, когда мы гуляли. Ну, такой вот очень красивый брелок, чтобы я больше никогда не оставляла и не теряла ключи. В виде бабочки и сердечка. Он очень тяжелый, у меня ключи сразу потяжелели. Ну, вот он, вот так вот у меня висят ключи. И теперь я их точно не потеряю. А если потеряю, то буду знать, что вот мои ключи с бабочкой. Так что мне это подарили. Подарила тетя Вика. И еще они мне подарили замечательную открыточку. Вот такую вот с днем рождения. Она мне очень понравилась, потому что она такая молодежная, такая заводная. Вот. Тут написано диско. Ну, такая для молодежи. Здесь точно такая же картинка, сверху пузыречки, и здесь написано пожелание. Каждый день по полной отрывайся, каждый миг счастливая оставайся. И живи всегда как можно лучше, нет, девчонки, веселей и круче. Мне нравятся открытки, всякие стихи, где написано круче, веселей, девчонки, парня, э, такой же, как ты хотят быть, ну такое вот, и написано. Ваня и Лиза Жуковы. Спасибо вам, Ваня и Лиза. Спасибо э, тете Вике отдельное вам спасибо. Огромное всем спасибо. Ну, а моей маме подарили вот такой вот цветочек. Розовую розу нежную. Здесь прикрепили бантик такой вот красивый. Я забыла от кого, то ли от Ильи тетя Ани, то ли от тети Вики. Я уже все перепутала, у меня же в голове ничего не улаживается. Ну вот, Настенька, ты не обижайся, что твой простенький, а этот такой шикарный. Твой очень красивый. Мне очень нравится цвет этого цветка. Он такой малиновый, такой красивый. Вообще. Не с... Даже не могу сказать, какого он цвета. Одним словом, всем спасибо! Всем пока ставьте лайки и дизлайки подписывайтесь на мой канал Всем удачи